Да? Слышите? Собаки где-то. Собаки. Собаки. О, слышите? Гавкает. На. Ага. Привет всем, мои дорогие! Как вы там поживаете? Нам осталось работать еще несколько денечков и поедем домой. Скоро наша вахта закончится. И, конечно же, поедем в храм Тао. Будем снимать другие видео о городе, о том, как мы живем. И наша такая вот работа останется ждать нас на 15 дней. Приедет новая смена, поменяют нас. У нас будет перевахтовка. Сдадим свою смену, сдадим свою вахту и поедем отдыхать домой, до дома. А другие, отдохнувшие с новыми силами, приступят работать и будут также ждать нас, пока мы приедем и поменяем их. Вот такая вот работа, друзья. Особенность вахтовиков: встречаемся и расстаемся раз в 15 дней.
идем на работу, друзья. Что-то тихо все. Тишина. Что-то так молчит все. Не сломалось ли там ничего? Тепловозы стоят. Тепловозы. Люди подъезжают на работу. Такая вот темнота. Вот так вот начинается наше утро. 7 часов утра. Посмотрите, как темно. А мы идем на работу. Идем пешочком на работу. Такое вот время, смотрите. Рассвет такой темный. И вечер темный. Дни становятся короче, а темного времени все больше и больше. Пошлите на работу, отработаем сегодня еще один денек и домой. Вечером поедем домой. Собака, собака, привет! Собака.
фонари, фонарики. Темень темная, фонарики. Ну что, мои дорогие, покушали? Все, пошлите на работу. Сдаем смену и поедем домой. Смотрите, сколько народу на проходной, и все вон стоят на машинах, уже все радостные, спешат уже поехать домой после вахты. Все, вон прогревают машины, все спешат домой. Я сейчас что там голова болит? Я же не помог мне завтра туда начать, разгонять, разговлять. Все так от души болело.